Прям уже бесит вот это вот. А так хорошо. Птички поют. Так. Старые улья. Когда-то здесь были пчелы, была пасека. Все забросили. Чего только я на своей машине еще не возил. Гипсокартон и профили. А вот и ули тоже. Приходится вот так вот выкручиваться. Кстати, вот сейчас случайно обнаружил, возможно, это является причиной постукивания при езде, причем при езде по неровностям, когда кузов перекренивается немножко, возможно. Ну, когда идет вот перевалка такая слева направо. То есть вот я закрываю дверь. И вот. Возможно, вот это вот и является причиной постукивания во время езды. Когда кузов немного кренится, и вот это вот дверь начинает побрякивать. Так, а с этой? Ну, с этой стороны то же самое вообще-то. Не знаю. Трудно сказать, является ли это причиной, но мне кажется, именно это и является причиной характерного постукивания во время езды. Прям уже бесит вот это вот. А так хорошо. Птички поют. Так, а собственно вот. Так, я сейчас все выключу, чтобы ничего лишнего не шумело. Наверное, надо закрыть стекла. Вот, слева стук. Стук. Постукивание. Ну, едем мы, конечно, по небольшим ебеням. Простите за мой французский. Это вот постукивание слева отчетливо слышно. Мне, по крайней мере. Ну да, я думаю, эта дверь не совсем плотно сидит. Прям слышу вот это вот дурацкое постукивание. Прям хоть резиночками, что ли, проклеивай дверь. Дождик капает, дождик капает. Да вообще Колоры отличная машина, чего вы это?